28% из них в возрасте от 40 до 69 лет. И причиной номер один инсульта является гипертоническая болезнь. Препараты для снижения артериального давления являются наиболее часто назначаемых лекарств в мире. И все современные классы препаратов, что хотела сегодня очень остановиться, очень важно, обладают значительным побочным эффектом. Одно из таких исследований было опубликовано в уважаемом журнале «Инсульт», который показывает, что лекарства от кровяного давления повышают риск развития инсульта на 248%. Еще один интересный факт – это риск инсульта вырастает на 33% с каждым дополнительным лекарством от артериального давления. Есть пять групп препаратов для лечения гипертонической болезни. Такие препараты, как ингибиторы АПФ, это вы все знаете, каптоприлы, налаприлы, блокаторы рецепторов ангиотензина, блокаторы кальциевых каналов, бета-блокаторами наш прекрасный небилет, диуретики. Обычно они являются препаратами собственного выбора. Некоторые препараты и их комбинации имеют потенциальные побочные эффекты. Человек должен принимать их всю оставшуюся жизнь. Необходимо проконсультироваться с врачом, прежде чем прекратить прием любого препарата. Синдром отмены, синдром рикошета существует. Побочные эффекты могут включать резкое падение уровня натрия, креатинина, мочевины и калия, бессонницу, головокружение, тошноту, желудочно-кишечное кровотечение, кровоточивость десен, спутанность сознания, нерегулярное сердцебинение, аритмии почечную недостаточность, эректильную дисфункцию. Десятки лет пациенты, особенно мужчины, которым назначали бета-блокаторы, они приходили вот с такими жалобами, что снижение потенции после бета-блокаторов, а также диарею и запор. Но врачи не виноваты, потому что они очень часто видят пациентов, которые нуждаются уже в неотложной помощи. К сожалению, многие врачи, не имеют базовых знаний о питании. Хотя наука и медицина доказано, что изменения в диете и образе жизни очень часто помогают контролировать артериальное давление. Это требует времени и является альтернативой применению медикаментов всю оставшуюся жизнь. Но у нас есть очень хорошие достижения. В этом хочу, я хочу рассмотреть вместе с вами литературу о влиянии оливкового масла, первого джима, на кровяное давление. Этот отчет является вторым в серии, в которой обобщены важные опубликованные исследования, посвященные изучению влияния оливкового масла первого джима на клинические факторы риска хронических заболеваний. Ежедневное использование не менее 2 столовых ложек оливкового масла первого джима может снизить кровяное давление. Оливковое масло первого джима с более высоким содержанием фенола может дать больше преимуществ чем оливковое масло первого джима с более низким содержанием фенола. Что это значит? Фенолы – это необходимая часть преимуществ здоровья оливкового масла первого джима. Благодаря минимальной обработке масло является единственным маслом, которое сохраняет важные природные фенолы. То, что нам необходимо обязательно. Оливковое масло первого джима обрабатывается аналогично многим фруктовым сокам. Фрукты измельчают, а сок экстрагируют. Другие сорта оливкового масла, чистые и светлое, а также недорогие масла, такие как соя и рапс, проходят через промышленный процесс очистки, который удаляет фенолы. Иными словами, если вы заходите в магазин, если вы заходите в большие супермаркеты, вы видите красивые полки, где-то стоят масла, прозрачные, светлые, и невольно рука тянется к этим красивым чистым маслам. Но надо вовремя остановиться, я когда захожу в супермаркет, я прошу человека, администратора вынести мне бутылку масла оливкового с подвала, с темного ящика, который не стояла на свету. Потому что через несколько часов, если эта бутылка, да еще пластик, стоит на свету, образуются токсические вещества. И там нет, конечно, фенолов. Поэтому не забывайте об этом. Правили. И поэтому выводы наш обзор ключевых опубликованных исследований показывает, что ежедневное использование по крайней мере двух столовых ложек оливкового масла первого отжима может снизить кровяное давление по сравнению с маслами, богатыми полиненасыщенными жирами или рафинированным оливковым маслом. Оливковое масло первого джима с более высоким общим содержанием фенолов может быть более эффективным, чем оливковое масло с более низким содержанием фенолов. Снижение артериального давления. Доступные в настоящее время 5 исследований, однако, указывают на то, что ежедневное использование оливкового масла первого джима может быть рекомендовано по назначению лекарств любому человеку с гипертонической болезнью. И вот наша такая хорошая альтернатива, недавние исследования показывают, что специальный стандартизированный экстракт внимания оливковых листьев особого сорта, произрастающих, обладает поистине замечательной способностью снижать артериальное давление. Поддерживать, что очень важно, сбалансированный уровень холестерина, липопротеидов низкой плотности особенно. И три глицеридов, они оживляют старение артерий, то есть они становятся розовыми, чистыми и улучшают общее состояние сердца. То есть мы сейчас можем говорить даже о кардинальной профилактике таких грозных осложнений, особенно сейчас в условиях пандемии, как дилатационные кардиомиопатии, как звучение крови, как тромбозы. Медицинское использование плодов и листьев оливкового дерева Фактически насчитывает тысячи лет. Ранние ссылки на его целебные свойства можно найти в Библии, где сказано, плоды его должны быть для мяса, а лист для медицины. Иезекииль 47.12. Фактически оливковый лист может обладать самыми мощными целебными свойствами оливкового дерева. Секрет заключается в соединении, которое находится в оливковом масле первого джема, и называется оно олиуропеин, который содержится как и в оливковом масле, так и особенно в высоких концентрациях в листьях оливы. Ученые с 50-х годов знали, что олиуропеин способен бороться со свободными радикалами и поддерживать здоровые кровеносные сосуды. Недавние исследования показали, что насколько эффективно очищенный экстракт листьев оливкового дерева, и он может способствовать сбалансированному кровяному давлению, нормальному уровню холестерина и триглицеридов и оптимальному общему сердечно-сосудистому здоровью. Заболевания сердечно-сосудистой системы стоят на первом месте в мире и по количеству людей, и по смертности. Вы уже помните, в первых слайдах я об этом говорила. Поэтому это очень важно. Потрясающие клинические результаты. В исследованиях рассматривалось 20 пар идентичных близнецов, которые были включены в разные группы. Были проведены два разных теста. Первый тест – 500 мг вытяжка листьев оливкового дерева. Одной группе участников давали 500 мг экстракта листьев оливы в день, Тогда как в контрольной группе давали только рекомендации по снижению артериального давления при изменениях образа жизни. Снижение как систолического, и что очень важно, диастолического артериального давления наблюдалось в группе, получавшей экстракт листьев оливы. Тогда как в контрольной группе наблюдалось небольшое увеличение, группа оливковых листьев начала улучшаться уже через 7 дней. То есть эффект начинает, мы получаем уже к концу первой недели, к концу седьмого дня. Второй тест – 1000 мг. Исследователи сравнили эффекты суточной дозы 500 мг и того же экстракта листьев оливы при дозе 1000 мг. Результаты были поразительны. У тех, кто принимал 1000 мг дозы экстракта листьев оливы, наблюдались резкое снижение как систолического, так и диастолического артериального давления, а также снижение общего уровня холестерина и триглицеридов раньше, чем через два месяца, к концу восьмой недели. Вы знаете, что очень трудно, когда пациентам подбираешь гипотензивные препараты, очень трудно достичь уровня восстановления диастолического нижнего артериального давления. Как правило, мышца сердца слабеет. Клапаны, которые закрывают между левым э, желудочками и предсердием, они э, должны закрывать, и кровь должна проталкиваться, не должно быть регургитации, не должно быть запроса, и из-за этого не должно повышаться диастолическое артериальное давление. Так вот, как раз и препарат АД-контроль э, восстанавливает и эти уровни. Э, и две капсулы АД-контроля содержат 1000 мг стандартизированного экстракта оливковых листьев. Он работает несколькими различными способами. Чтобы держать кровяное давление под контролем, олиоропеин, активный компонент оливкового листа, способствует вазодилатации, а, иными словами, расширению сосудов. Этот процесс, посредством которого кровеносные сосуды расслабляются, к тому же еще и расширяется, чтобы нормализовать кровоток через сосуды. Это может также помочь увеличить производство оксида азота, молекулы носителя от мессенджера, которая тоже вызывает расширение сосудов. Это также помогает ингибировать амниотензин-превращающий фермент. Фермент, который вызывает скачки артериального давления и называется препараты ингибиторы АПФ гипотензивные. Так вот, ингибиторы АПФ не дают ферменту в вашем теле, дорогие слушатели, которые принимают гипотензивные препараты, вырабатывать аннихотензин-2 вещество, которое сужает ваши кровеносные сосуды. Сужение может вызывать высокое кровяное давление и заставить ваше сердце работать больше. Отсюда аритмии, отсюда экстрасистолии и другие осложнения, которые возникают при повышенном артериальном давлении. Препараты ингибиторов АПФ могут расслаблять ваши вены и артерии и снизить артериальное давление. В оливковом листе есть дополнительные полифенолы. Некоторые из них действуют как сильные антиоксиданты, которые помогают уменьшить окислительный стресс, который связан с дисбалансом артериального давления. И только специальный стандартизированный экстракт листьев оливы, содержащий высокий уровень олеорубеина и экстрагированный по специальной запатентированной технологии, а затем очищенный и концентрированный, был выбран уважаемые слушатели, для нашего продукта АД-контроля, для нормализации кровяного давления, для того, чтобы обеспечить эффективные результаты. Наш продукт для лечения артериального давления АД-контроль содержит дополнительную дозу 1000 мг в каждой порции, то есть это две вегетарианские капсулы. Также в нашем препарате АД-контроль еще есть дополнительные ингредиенты, которые очень важны. Экстракт семян сельдерея. Последующие исследования на животных показали, что очень небольшое количество L3PB снижало артериальное давление на 12-14%, а холестерин одновременно на 7%. А исследования на людях подтвердили, что экстракт семян сельдерея в дозе 150 мг в сутки приводит к статистическому значимому снижению как систолического артериального давления – так и диастолического артериального давления, что очень важно по сравнению с исходным измерением. И вот изменение к концу шестой недели для систолического артериального давления уже составляло 8,2 мм тутного столба, а для диастолического артериального давления это было около 8,5 мм ртутного столба без побочных эффектов. Сельдерей. Это простая пища со сложным химическим составом. Исследования показывают, что компоненты семян сельдерея оказывают расслабляющее, расширяющее действие, которое снижает кровяное давление. Вот как они в комплексе все работают. По-видимому, это происходит по крайней мере частично путем блокирования или антагонизма потока кальция в мышечные клетки, выстилающие кровеносные сосуды аналогично действие, которые выполняют препараты, блокирующие кальций каналы. Вот вам, пожалуйста, действие ингибиторов АПФ, гипотензивных препаратов, и вот вам действие ингибиторов кальциевых каналов. Это группа гипотензивных препаратов. Поэтому тут идет колоссальная, колоссальная, просто ни в какое сравнение терапия с натуральным комплексом АД-контроль. Синтетическая форма 3ПБ разрабатывается в Китае для лечения, внимание, ишемического церебрального инсульта. Этот препарат еще помогает восстановить когнитивные нарушения. И очень, очень хорошо идет для предотвращения болезни Альцгеймера, что тоже очень важно. Увеличило значительное количество заболеваний в мире Альцгеймер. Ну, такие лекарства, как бета-блокаторы, ингибиторы амниотензин превращающего фермента АПФ, блокаторы кальциевых каналов, имеют тенденцию значительно снижать приток крови к мозгу. Это правильно. Этот эффект помогает снизить вероятность возникновения инсульта, но часто заставляет пациентов, принимающих эти препараты, чувствовать усталость, побочные действия, депрессию, головокружение и забывчивость. Экстракт сельдерея, с другой стороны, не только помогает предотвратить инсульт в исследованиях на животных, но также улучшает кровоток, защищает мозг и увеличивает выработку энергии мозга, что тоже очень важно. Но для того, чтобы получить 150 миллиграмм вытяжки семян сельдерея, нам надо скушать 22 килограмма сельдерея в день. Никто, конечно, не в состоянии такое количество продукта съесть. Поэтому у нас есть такой комплекс АД-контроль, куда еще входят дополнительно ингредиенты. Геностема пятилистная – это адаптоген который помогает организму поддерживать оптимальный гомеостаз. Он содержит более 100 различных гипенозидов и сапонинов и получил название трава безмертия. И все это входит в наш АД-контроль. Предполагаемые доктогенные эффекты включают в себя регулирование артериального давления, улучшение выносливости и выносливости баланса, опять же, внимание иммунной системы. Сейчас как никогда это важно в условиях пандемии, когда мы э, после того, как э, вылечиваем пациентов, стараемся назначать очень длительные курсы хороших препаратов для того, чтобы избежать последствий перенесенного заболевания COVID-19. Это так называемый ковидный хвост. И самые грозные осложнения, мы читали очень много докладов, лекций, это вот заболевание сердечно-сосудистой системы. Поэтому предполагаемый доктогенный эффект включает в себя вот это вот урегулирования и иммунной системы. Было обнаружено, что адаптогенная природа гипенозидов и поддерживает артериальное давление в пределах нормы. Иностема пятилистная э, показывает, что инвитро э, она стимулирует выделение оксида азота еще в изолированных клетках сердца, предполагаемый механизм, с помощью которого она снижает кровяное давление. В двойном из исследовании гипенозиды, назначаемые пациентам с гипертонической болезнью второй стадии, показали эффект 82% эффективности снижения артериального давления. Его можно сравнить даже с таким препаратом, который сейчас опять возвратился индопамид, который оказывает эффект 93%, это препарат для лечения гипертонической болезни, фармацевтический препарат, очень известный. И, конечно, мы уже заканчиваем. Без такого микроэлемента, как цитрат магния, это вспомогательный минерал, это, без него невозможно действительно поддерживать этот гомеостаз. И наша специальная формула содержит магний который является критическим минералом для здорового кровяного давления. Он сейчас вообще очень критически нужен, потому что он хорошо поддерживает расслабление, он блокирует панические атаки. Так вот, магний помогает снизить объем крови, поддерживает расслабление кровеносных сосудов, а также сохраняет слизистую оболочку ваших сосудов, тоненькой, чистой, эластичной, розовенькой. То есть без этих наложений, которые мы вот назначаем врачи противосклеротической терапии. По данным национального обследования здоровья, по крайней мере 50% имеют низкое содержание этого минерала. Не только в Америке, в мире и у нас тоже. Приблизительно две трети пожилых людей в возрасте 71 год и старше не получают достаточное количество этого важного питательного вещества. Поэтому употребление большого количества зеленых листовых овощей, цельного зерна, орехов и бобов может тоже поднять уровень магния. И несколько минут я, конечно, не могла не привести клинические примеры, потому что когда я присутствовала на международном конгрессе, он у нас длился с 9 утра до 9 вечера. И когда руководитель университета натуральной медицины Лэри Майлэм делал доклад, представили этот АД-контроль, я просто ну, держалась, честно говоря, за ручки кресла, потому что я не верила, что спустя вот больше 30 лет, как я работаю врачом, все-таки создан препарат, и этот препарат в нашей компании АД-контроль. И только он появился у нас, пришла первая поставка, После нашего прибытия на Украину я этот препарат начала назначать своим пациентам. И вот пример: буквально после прилета ко мне обратилась семья, муж и жена, начиная с апреля месяца они принимали ОБА. Артеонорм в одной капсуле, это наш препарат, вы знаете, уникальный препарат французский для лечения дилетационной кардиомиопатии. Оптимакс по одной капсуле я назначала жене, потому что у нее были такие панические атаки, такая боя заболеть COVID-19, что пришлось вот назначать еще Оптимакс. Премоглицетин под одной чай, чайной ложке три раза в день, золотая белоба по одной капсуле. И вот через три месяца, когда уже зашел препарат наш АД-контроль, вместо артеонорма мы подключили АД-контроль в одной капсуле. Практически с апреля 2020 года по январь 2021 года гипотензивные препараты не принимает эта семья. У жены, которая 65 лет, у нее давление систолическое 130, диастолическая 80 мм от столба, у мужа, которому 60 лет, верхняя 140, нижняя диастолическая 90 мм от столба. Я уже заканчиваю, несколько минут вашего внимания. Пациентка 60 лет, очень непростая, принимала деконтроль по одной капсуле день раз в день 2 месяца на фоне наших препаратов. Премиум лицетин, волшебные волокна, внутри детокс, золотая инка белоба, гипоклин, светобаланс 3000, комплекс лактобактерий. Очень большие проблемы были с кишечником. Нормализовались все функции организма. Но самое главное, вот уже 4 месяца стабильно артериальное давление 130 на 80. Ну, по материальным возможностям, честно, она пока отменила его прием, потому что давление стабильное. Пациент 60 лет принимает только деконтроль в одной капсуле. Пока артериальное давление поддерживает немножко небольшими дозами и потензина препаратами, но стабильно давление 140 на 80 мм тутного столба. И последнее. Пациентка 40 лет, которая обратилась ко мне буквально несколько недель назад. Давление 200 на 140 злоупотребляет кофе. Назначена, конечно, рекомендация уменьшить значительно дозировку приема кофе. Назначена пока по одной капсуле от контроля Курс приобрела на 4 месяца. В данный момент за границей. Но связь мы поддерживаем. Так что я была очень рада. Очень много людей, несмотря на в поздний вечер, несмотря на вебинар после Татьяны Швейкиной, корпоративная система обучения, я очень признательна, что вы пришли и послушали наше выступление. Если есть вопросы, пишите в чате, я постараюсь вам ответить. Сейчас будет второй докладчик, а я постараюсь вам ответить, чтобы не занимать ваше время. И хотела просто сказать несколько слов о том, что очень-очень хорошо работает комплексы АД-контроль с таким градиентом который способствует нормализации артериального давления. Это аргинин. И, конечно, когда будут, вот вы видели на слайдах, я указала другие необходимые продукты, которые мы обычно комбинируем. Это омега-3 новая жизнь, это кардиомакс, это высококачественный кальциевый комплекс и конзин Q10. И я уже добавила в последний момент слайд, потому что не могла удержаться. Помните, я говорила, что очень хорошо наступает хороший гомеостаз и хороший баланс иммунной системы, когда мы нормализуем вот сердечно сосудистая система Поэтому вот такое комплексное назначение Артеонорма, нашего шикарного защитного комплекса Дефенса, Магнум c дает такой уникальный эффект. Мы рекомендуем принимать АД-контроль по одной капсуле, тоже под контролем. Утром одну капсулу, и если достаточно, одной капсулы вы контролируете артериальное давление, оставляете прием одной капсулы. Если в комбинации с другими препаратами, но можно и назначать две капсулы вечером со стаканом воды для достижения лучших результатов. Благодарю за внимание, буду рада следующей встрече. Всем здоровья, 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 отличного настроения, с новым годом. Спасибо Молодцы. большое, Татьяна. Татьяна вообще большой молодец, она руководитель оздоровительный центр Витамакс в Миргороде. Я давно с ней знаком и могу смело утверждать, что она блестящий профессионал.